Сегодня мы хотим сделать аппликацию котеночка. Да. Сейчас мы вам покажем, как это будет выглядеть. А вам, если понравится, тоже попробуйте сделать. И потом поделитесь с нами, как у вас получится. Покажите, что вы умеете делать. Так мы будем с вами общаться. Ну, начинаем. Да, мы Что-то у нас не приклеивается. Давай, на тебе кисточку. Намажь. одну каплю. Ну да, много не надо. А как Давай каплю? побыстрее, пожалуйста. Каплю, хорошо, я буду побыстрее. Если... Ну, побольше. Вот так вот сделай, вот так. Чтобы хорошо приклеилось. Здесь головка. Бери, приклеивай. Давай подержу. Так, мы приклеили головку. Теперь давай туловище. Вот для туловища намажь тоже. Молодец. Все. Давай подержу. Давай вот так его сделаем. Вот, все, молодец. Теперь давай для хвостика. Так, все, хватит. А то ты очень широко. Она у нас хвостик же не такой широкий. И будет тогда некрасиво. Видишь, выглядывает. Поэтому надо аккуратно. Да, я надеюсь, что ребята сделают все аккуратненько. Так, ну хорошо, все. Теперь давай будем приклеивать ножки. Вот сюда и сюда. Давай. Вот тут намажь чуть-чуть. Не сильно. Давай я тебе вот так помечу. Вот здесь будет ножка у нас, и вот здесь. Вот здесь и мажь. Хватит. Вот у нас одна ножка будет тут приклеена. Давай другую. Так, на, приклеим. Теперь я сам? Конечно. Вот, молодец. Вот. Теперь ушки на макушке. Здесь одно ушко у нас будет, и здесь будет ушко. Давай, намазывай. Я там не хочу. Давай, мазни чуть-чуть. Мазни. Не надо нам же все равно этого карандаша. Вот, на, приклей. Вот этим вот разрезиком, вот так, головки. Ушки растут от головки. Так, теперь ты сам, давай. Вот так вот я тебе попробую чуть-чуть только. Вот. Так, теперь мы с тобой сейчас приклеим бантик. Украшения. И украшения сделаем. Давай. Сейчас я тебе помогу бантик приклеить. Так, вот тут намажем. И приклеим бантик. Давай, мы нашего котенка хотим назвать бантик. Да. Так. И приклеим ему. У нас есть вот такие стразики. Мы ему сейчас украсим бантик. Да, и вот. Ну, я вот выбираю вот эти. Мне что-то больше понравилось. Мне кажется, это симпатичнее. Папа, давай. Сейчас мы ему нарисуем мордочку. Красивую. Будешь рисовать? Давай, рисуй зелененьким. Образец. Тебе еще и образец надо? Угу. Вот зелененькие кружочки рисуешь. Вот. Давай вот тут рисуй зеленые кружочки. Ну, поменьше кружочки. Глазки должны быть у него. Такие вот кругленькие. А в середине у него нарисуй точечку черную. Возьми черный фломастер. И нарисуй точечки, черненькие зрачки. Вот, молодец. А теперь носик ему нарисуй черненький, точечку поставь. Просто точечку. Ты как-то уж прям как рот поставил. Давай, на, закрывай. Я как колок. Закрывай фломастер.
Нет, ты его не закрывай, давай это. Давай мне. И усики его вот так раз. Вот такой котенок у нас появился. Вот этот котенок, мы его сделали из ватных дисков. Чудный котенок, замечательный котенок. Это котенок Спайдермен. Вот. Как А в котенок следующий раз мы Спайдермен. вас научим. Скоро будет праздник мам, бабушек, всех девочек. И мы вас научим делать из ватных дисков и ватных палочков цветочки. Это будет здорово, и вы будете всех поздравлять. Так что до новых встреч. Делитесь с нами своими поделками. Мы будем рады научиться и узнать, что можно еще сделать. А мы будем с вами делиться. Пока-пока. Пока-пока.